да нас тобою не зломали. нас и захід, хочуть, поділити да в нашу им продолжении акции Авто для АТО. Автомайдан Херсон э, приобрел вот этот автомобиль, который будет передан 28-му бригаду. Большое спасибо всем тем людям, которые подключились которые помогают. Без вас нам бы было бы очень тяжело. Каждый, кто долучился до этой акции, расписался на борту автомобиля со своими пожеланиями, с пожеланиями ребятам о том, чтобы они быстрее возвращались и о том, чтобы они оставались живы. После того автомобиля, который мы передавали здесь торжественно, был передан еще один автомобиль. Это был ЗИЛ, пункт на базе ЗИЛа который был переделан под комнату отдыха для ребят. Сейчас он на передовой. Ребята очень довольны. Звонили, говорили большое спасибо. Слава Украине!